Он больше все в себя. Она бежала в горы, кричала, точнее выла, на природу в пустоту. И становилось легче, и временами отпускала. А он пил в одного, глотая горькую тоску. Ведь между ними сотни тысяч километров. Разлука, сука, рвала в клочья их сердца. Он не любитель мелодрамы и сантиментов, но и его, бывало, прошибала горькая слеза. 4 раза в год он сладких губ ее касался, и кто-то скажет: нет, я бы так не смог. 4 раза в год он с ней одной прощался, когда она в слезах ступала за его порог. Ему по жизни многого совсем не надо. Да что тут говорить, так обстоятельства легли, чем в жизни прожить с кем не особо-то приятно. Лучше 4 раза в год, но только по любви.